Очередной у нас Iveco Starline. У нас старались, то есть у нас не запускается двигатель. Мы поменяли блок управления в VSM иммобилайзера, отключили иммобилайзер на двигателе, но у нас все-таки нет старта замка зажигания. Что мы видим? У нас тут нет связи с бортовым компьютером VS CAN 1.2 и ошибки по CAN, тайм-аут сообщение CAN VM2, это у нас получается VMS, VSM, то есть, вот, и TSS 1.2 CAN, вот. Какие у нас ошибки? Сейчас проверим панель приборов. Вот, и мы мучаемся над этим автомобилем почти 5 или 6 дней. Так, вот мы сейчас с вами посмотрим ошибки. У нас все ошибки, и бортовой компьютер. Вот у нас VSM выходит, и SKR, система AdBlue. Стрелки у нас от температуры воды на максимуме, и тахометр тоже на максимуме стоит. Вот. Тогда включаем зажигание. Наверное, выключили нас. Вот. Выключили. Все, снова включаем. У нас стрелки поднимаются на максимум. Свет включи хотя бы. Вот. Видите?